Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычаев, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматривайте приближение дня онного. Евреям 10 глава, 25 стих. Один прихожанин перестал ходить в церковь. Раньше он всегда по выходным дням делал это. Шло время, и однажды пастор решил его навестить. Он отправился к нему домой. Дверь была открыта, и пастор вошел вовнутрь. Бывший прихожанин сидел в полном одиночестве перед камином. Когда он увидел его, кивнул ему головой в знак приветствия и жестом предложил присесть. Устроившись поудобнее, пастор также стал смотреть на красиво играющее в камине пламя. Мужчины молчали. Через несколько минут пастор вдруг поднялся, взял каминные щипцы, подхватил ими пылающую головешку и отложил в сторону, подальше от общего пламени. Затем он снова сел. Молчание продолжалось. Вынутая головешка тем временем уже перестала полыхать, а только слегка олела. И еще через некоторое время совсем остыла и почернела. Пастор снова встал, взял щипцы и положил потухшую головешку обратно в очаг. Через мгновение она уже пылала, как ее соседи. Отложив щипцы, пастор молча направился к выходу. И когда он уже был в дверях, услышал слова: «Спасибо за визит и за проповедь у камина. В это воскресенье я обязательно приду». Один уголек, как бы ярко он ни пылал, не может гореть долго, если останется один. Ему нужно тепло и защита от других углей костра. В одиночку он быстро остынет. Ни один верующий, как бы твердыми не были его решения следовать за Христом, не может жить победоносной жизнью без помощи и защиты других верующих. Мы нужны друг другу, чтобы оставаться верными Богу посреди скорбей, проблем и вражды. Встречаясь в церкви, мы исполняем Божье повеление. Не будем оставлять собрание своего. Соединяясь с другими христианами в молитве поклонения, мы заставляем наши сердца гореть еще сильнее, оставаясь пылающим факелом в руках Иисуса Христа. Аминь.